Ждала. Здравствуй. Как себе хочешь. Зачем приехал? Да так, проездом. Смотри, дорогу не забыл. Нет. Можешь обратно ехать. Что ж ты меня так встречаешь? Даже неудобно. Что же прикажешь, на шею тебе кидаться? Зачем на шею? Не боишься, что люди-то увидят, а? Наплетут. Ты бойся. Я свое отбоялась. Зря, Волька, зря. Извиняй, иначе не умею. Отвыкла. Разучилась. Я Валерка, сын. А на танцы пошел? Не видел? Кавалер ведь. Кавалер. Вот костюмчик новенький привез. Слона. Шпингалет-то, небось, ладный. Тебе-то что? Ладный, неладный. Замуж я вхожу. Ну да. Ну да. За экскаваторщика. За экскаваторщика. Ты смотри, ничего. Ничего. На свадьбу пригласишь? А ты на свою пригласил? Каков привет, таков ответ. Хорошо сказано. Только выдумываешь ты все. Зачем мне это? Ну так. Правда. Правда? О. Не бойся. Ничего, что развалил. Не то еще развалил. А как же, Валерка? Как же мой сын? Нет у тебя сына, Степан. Не твой он. Ты что? С ума сошла? Ты что наговариваешь-то на себя? Я? Я отец ребенку? Один он у меня. Вот выйду замуж, тогда будет у него отец. Как же так? Я ведь ехал. Думал. Ну скажи, что ты все это придумала. Как же? Ты без меня? Может, правда, спуталась? А? Спуталась? С кем? Говори, с кем? Мамка, мамка! Гони его, мамка! Валерка, сынок, сынок, не узнал. Иди, Степа. Как же так, я вот... Уходи, дядька. Костюмчик новый. Слона, а вы? Ничего нам от тебя не нужно. Иди, Степа. Ничего нам не нужно. Я вчера... Как дальше? Не знаю, Степа. Ну, чувство. Чувство ведь. Сын ведь мой. Ты ему, Волька, понимаешь, экскаваторщика, чужого. Чужого. Ты это больно свой. Хлопчика на улице встретил, не признал бы. Стю, Стю, помог бы, а? Ты только родом отсюда, Стешицкий.